Рано или поздно приходится платить. Реклама на телеканале «Россия». Ну что ж, попытается выиграть миллион, но в первую очередь рассмешить наших замечательных комиков Карпутов Юрий из Брянска. Здравствуйте, Юрий. Мы здесь. Здорово. Здравствуйте. Классный ты. Как дела? Потихоньку. Как в сказке, чем дальше, тем страшнее, так можно сказать. Ну сейчас ты не переживай, Юр. Скажите, пожалуйста, вот вы электромонтер, вас ударяло током? Да, и не раз. И не Ну, раз. пока только 220, слава богу. Не, ну мы-то понимали это, не хотели говорить. Я работал в туралевском депо, там и 600 вольт есть. Бывало 600, нет? Нет, А, вы не помните, я думаю. Вы хотите стать актером, как вам кажется, кого бы вы могли сыграть? Ну, горящего терминатора. да не, кого-нибудь... Не, ну, конечно, положительную роль. Хорошо, Юрий, ну, Вот тут хобби интересное. хобби, да. Хобби играю на электрогитаре. Просто интересно, а это хобби, кроме вас, я еще соседям учусь, нравится? Я еще учусь пока играть. Я еще не Учитесь, профессионал. тем более, если вы учитесь на электрогитаре, нравится соседям? Ну, соседям. Ну, бывает, иногда по батарее стучат там. Юрий, а скажите, вас друзья называют Джуз. Почему? Соки из всех пьет, да? Ну, это такое, как бы, позитив, что-то обозначает слово. Ну, Джуз? да. Ну, Джуз? собственно, вы знаете, вы человек обаятельный, в ваших устах все позитив. Да. Я надеюсь, вы нас развеселите, хотя вам это уже удалось, мне кажется. Да. Да? Ну, Серьезно? Серьезно, вы молодец. Не, ну серьезно, вы такой понятно. положительный герой. 1 000 000 рублей, может быть, вы выиграете в ближайшие 5 минут, если будете убедительны, веселы и, главное, смешны. За первые 60 секунд смеха комики заплатят вам 5000 рублей. Минута пошла. Ну, сначала я хотел бы исполнить песню Витса. Ну, на свой мотив. Возьми себя в руки. Возьми себя в руки, тряпка. Юрий, Уже не нужно, да? у меня богатое воображение. Я как представил вас Витасом. А давайте не будем раскрывать карты. Мне кажется, что начало положено Витаса вы удачное. можете изобразить уже в следующей минуте. Пока Конечно. что вы заработали уже 5000 рублей. 5000 рублей ваши, абсолютно верно. Юрий, я обязан вас спросить, берете ли вы вторую минуту для того, чтобы попытаться выиграть 25 000 рублей, или заберете 5000 рублей и все? Не, я попытаюсь. Ну и правильно, правильно. Минута пошла. Я еще импровизирую голоса животных. А песня Ну. Витаса? А сама формулировка, я импровизирую голоса животных. А где Витас? Или он животное? Имитирую, просто? импровизирую, имитирую. А, имитируете. Володь, мне кажется, что вот Макса веселят в первую очередь анонсы. Это человек, который, приходя в ресторан, наедается, когда прочитает меню только. Да, да. То есть чем закончится, неизвестно. Глотнул слюну и хватит. Я вас поздравляю, Юрий, 25 000 рублей ваши. А что, вы Витаса не захотели? Вы же можете изобразить Витаса, в конце концов. Потому что... Я думаю, что Он это будет это- успех. Давайте дождемся 3-й минуты. Мне Ну, кажется, сами нас, решайте. нас Хотите поджидает... животных, хотите Витаса, хотите и тех, и Ну, других. третья минута — это танцевальный у меня номер. Юрий, Надо было говорить во время. Юрий, что же вы спешите-то? Вы Может, мы возьмете как раз- третью минуту? Мы как раз увидим, наконец-то, само искусство. А то мы только объявление. Вообще хотелось бы что-то увидеть общее. Витас с животным танцем Да. какой-нибудь. Пожалуйста, Юрий, Юрий. вот вам предлагает наш Роман. Юрий, 25 000 рублей уже ваши. Будете ли вы бороться за 100 000 рублей на 3-й минуте или возьмете Конечно. деньги? Время... Само собой. Ну, а вдруг они сейчас... Юрий, но есть опасность потерять деньги, которые вы уже заработали. Ну и ничего страшного. Как говорится, кто не рискует, Тут не рискует, да. Время пошло. вы сами знаете. Ну, музыку в студию. Где-
Видите ли, Юрий из Брянска. Я не могу дождаться шуток, я же не могу себе рот зашить. 100 тысяч рублей! Выиграл Юрий, еще ни разу не пошутив. И понимаете, он на одних эпиграфах Да. сорвал бонус просто Его такой. эпиграфы нам эпитафии. Да. Юрий, я вас поздравляю, это очень успешное выступление. Лично мне бы, в отличие от комиков, хотелось бы узнать, собственно говоря, какую программу вы приготовили. 4-й номер у меня Подождите, песня. подождите, Юрий. 4-й номер, говорит, как будто до этого мы 3 видели. Юрий, вы готовы взять 4-ю минуту Конечно, и побороться? само собой. Юрий, я обязан предупредить вас, что если ни один из комиков не рассмеется на 4-й минуте, то вы потеряете 100 тысяч рублей. Ну ничего страшного, я пришел сюда, чтобы поднять людям настроение, как говорится. А не Ну ради что? денег. Минута. Так, стоп. Тишина в студии. Я прошу в первую очередь успокоиться Максима. Так, Подождите. Я наблюдаю за крупным планом Макса Галкина сейчас. Время пошло. так, песня Филиппа Киркорова «Огонь и вода» со вступлением. Как там? Черный-черный город, белые-белые огни, на двое расколот, ночь изменила мир, сон тебя не греет, ты даешь спать. Юрий, значит, когда он укал вот эти обезьяничьи хоровые Ну там напевы, правда такие, в такой да, я понимаю, но я думал, пойдут слова, а Я потом тоже, да. у-у-у. Я подумал, что он спел первый куплет, а это второй. 250 тысяч рублей. Скажите, пожалуйста, Юра, а вы, вот, я просто боюсь, что вы уйдете, так и не показав нам пародию на Витаса, животных и танец. Просто, может быть... Хотя бы, может, Витаса вы нам покажете. Все равно же вы на 5-й минуте, я так понимаю, приготовили что-то другое. Конечно, само собой. Естественно. Дорогие друзья, Может быть, вы... я как адвокат Юрия, я предлагаю ему сначала использовать 5-ю минуту, а потом уже показывать все, что вы захотите. О, правильно. Юрий, Это правильно. я обязан вам предложить выбор. Может, У вас лучше уже забрать есть... деньги? Не, 250 тысяч не, рублей. я пришел сюда повеселить народ. А не ради денег. Юрий, Галкин, не сбивай клиента. А вдруг мы продержимся? 250 тысяч рублей, представляешь? Нет, ну у меня еще одна песня. А Бардовская, ну правда без гитары. Юрий, А может, танец? да что ж такое-то? Ну ладно, я буду петь и танцевать тогда. Юрий, И сам все буду попивать. Юрий, вы берете еще 1 минуту? Да. Она началась. На далекой воздухе не бывает никогда. Миллион рублей! Дорогие друзья, мне кажется, Юрий не понял. Вы выиграли 1 000 000 рублей, Юрий. Серьезно, что ли? Да. Да ну не может быть. Вы выиграли 1 000 000, Юра. Дело в том, что... Серьезно? Да. Юрий, на что вы потратите 1 000 000 рублей? Ну, как сказать, я думаю, разумно его потрачу. Я просто не ожидал, что такой исход будет. Нет, я сам не ожидал. Дело в том, что... Я не знаю, ну что его потратить.